Меня зовут Мирослава Храплевска, мне 18 лет, учусь в театральном колледже. У меня самое большое впечатление, которое у меня было в жизни, это путешествие в Таиланд. Там я увидела множество экзотических животных. Это были слоны, разные обезьянки, рыбки. И это было незабываемо. В пассаже очень удобно то, что по уровням есть уровень обуви, то есть не нужно бегать с одной точки в другую точку. Это, можно даже сказать, удобство.